Всем привет! В этом видео я вам покажу персонажа, да и вообще, как правильно проходить босса Грома в Brawl Старсе. Вы выбираете Эдгара, берете на нем ваши удобные пассивки, гаджеты. Ну и вот по видео гайду заходим в туман, вас телепортирует, тут 8 банок получается. И потом в конце берете вот эту штуку и взлетаете к самому Грому и начинаете его дамажить, потому что вас почти ничто не снесет. Вас снесет, если только, конечно, это какой-нибудь не будет атака очень сильная, потому что у него есть атака, от которой там вырываются не 4 змеи в разные стороны, то есть вверх-вниз, влево-вправо, а у него там вот на видео еще будет показан момент. Бибис, конечно, знала об этом секретике и забрала у меня пару банок. Ну ладно. Ну и короче, и получается так, что вы, то есть пытаетесь, вот сейчас будет, вы пытаетесь вот, например, вот так вот, вы пытаетесь аккуратно увернуться от 4, а в вас летят уже десятки таких. Вот поэтому я и умер. Это очень больно наносит персонажу. Хотя Эдгар у меня на 11 силе получается. Так что, ну вот как-то так. На этом видео будет заканчиваться, можно сказать. Поэтому сейчас вы досмотрите спокойно и все.